Наконец-то я так этого долго ждал. О, ребята, кстати, всем привет. И всем привет. Сегодня мы будем снимать Teardown, да. Мы, короче, в парке развлечений ночью. Пошлите, прогуляемся. Пошлите. Походим здесь. Как тут красиво. Я, кстати, выше этого столба. Ну да, выше. Пошлите, прогуляемся. Так, здрасте. Вы меня впустите? Я билетик. А я билетики покупал. Все, спасибо. А выйду. Пошлите, сходим куда-нибудь. Как тут красиво. Ого. О, здрасте, здрасте, здрасте. Здрасте. Ладно, пока. Я пошел. Ого, это что? Дай прокатиться. Эй, занято. Ну и ладно. Это комната смеха? Нет, это не комната. Тише. О, это что-то. Ой, все. Круто! Наконец-то хоть что-то. Йо, что произошло? Йо. Мне сейчас поливанет. Остановите кто-нибудь. Фу. На туда самое отправляйся. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Все, пока. Пока-пока. Пока-пока. Вот испытал, испытал. А вы не толпимся. Никогда не хотите на этот аттракцион. Он самый худший. А ты тоже. А здесь тоже какой-то аттракцион. О, дайте покататься. Как это работает? О, что это? Что это? Как выйти? Как выйти? Придется заново. Ну давайте тогда заново, что ли. Сходим в парк Ой, это не радужных друзей, а... Это парк, просто обычный парк. Ой, я хочу на колесо обозрения. Давайте туда сходим. Капец, как медленно. Извиняюсь. О, давайте. Все, понимаю. Поехали. Хотя... Сейчас, подождите, ребятки. Извиняюсь, что я вас отвлек. Давайте лучше на ту. Вот на эту. Давай. Я знаю. Да как так-то? Да как так-то? Ну еще... Давайте раздолбаем, короче. И что за дырка? А, это не дырка. Ё, мне колесо. Ах ты. Давайте. Ой-ой-ой. Колесо. Ема, что творится? Ой. Что происходит? Где тут? Катай. Все, минус колесо. Я пошел. Опа, чувак. О, давайте в пиццерию зайдем. Ну. Зайти. Ну, сами напросились. Все, мы прошли.
И сейчас просто все сломаю. Хотите? Хотите? Ну, лично я не хочу. Все готово. Ой-ой. Ой. Ой. Так это что? А, ну ладно. Вот это комната. Ого. А что здесь делать? А, непонятно как это. Какая-то фигня, короче. Нам продали. О, игрушки реально. Реально игрушки. Ладно. Опа, Марио. Что здесь делать, Марио? Что тут? Короче, фигня какая-то. А чё? Что-то горем пахнет. Нифига себе тут пожарище. Ну-ка. Ема, что тут произошло? Охренеть. Нифига там пожар. Ладно, пошлите, прогуляемся. Ого, тут машинки, машинки. Я хочу тоже кататься. Ну и пожалуйста, ну и катайтесь сами на своих машинках. Ну и ладно. Пошлите отсюда. Ну все, пошлите домой обратно. Натворили делов. Все, идем домой. Вон наша машина. Пошлите. Все. Идем. До свидания всем, до свидания. Все, пошлите. Так. Ладно. До свидания. До свидания. Все. Пошли. Смотрите, сколько здесь фур. Все, идем к нашей машине. Все, поехали. До свидания. Все, давайте другую карту. Например, давайте снова карту Майнкрафт. Да, давайте ее, давайте. Ладно, давайте. Так, где это у нас карта? А, вот она. Все, давайте, начинаем. Еще раз. И пройдем к свинюшкам сперва. Да. Все, мы здесь. Экран. Ой-ой-ой. Вы это не видели? Давай, стуйся. Вот, все. Посмотрите, короче. О, у нас часов. Ну и ладно. Пошлите, прогуляемся. Пошлите. Что за тайка? Опа, здрасте. Вы тут что-нибудь поломали? Пока меня не было. Нельзя. Чего ты, блин, свинья? Вот нельзя ломать, нельзя. И что ты ломаешь? Что ты вот ломаешь? Куда ты лезешь, а? Свинья. Ничего, все равно не заметят. Так,
Торговаться нельзя. Аккуратнее будете? Аккуратнее. Так, блин, пол сломали. Ну ничего, это их пол. Не мой же. Да хватит толкаться. Сейчас базуку возьму. Нет. Нет. Телек не надо. Телек не трогай. Я буду за вами судить. Да. Давайте их снова отметим, да. Вот. Это у нас сейчас кто у нас тормозил? Вот ты, стой, свинья. Стой ты. Стойте, кто-нибудь. Стойте. Ты чё телек разбила? Ты чё, офигел? Я сейчас тебе... Вот тебе. Тебе тоже достанется. На! А где? Чё ты там? Вставай. А пока вы тут бегаете, ходите, я пойду другим схожу. На, это вам подарочек. Это вам подарочек. Он, конечно, не целый, но все-таки это вам подарочек. Короче, надо забирать свою фигню. Еще вам сейчас подарок. Вот еще подарок. На, забирайте. Вот вам еще подарок. Еще подарок. Ну, промахнулся. Ничего страшного. Вот вам еще подарок. Такой же. Ты нафига? Ахахахаха. Неудачники. Вот вам. Держите. Это вам. Аккуратней. Только не разбейте. Свинья, ты чё там? Всё, сиди. Так, я хочу вам еще подарочек. Сейчас я его дам. Вот это вам подарок. Вот. Все. Будете кататься на ней. С ветерком на этой машинке. Да. На, садись. Самое главное не сломать. Садись. Не переживай. Ой, едь, давай. Ну, капец. Зря только машину покупал. Ну, все, минус тачку. Ладно, давайте я вам новую подарю. Вот вам новенькая. Держите. Смотрите, она с полпичка заводится. Ну, видите? Давайте я вам сюда ее поставлю. Если что, если хотите, покатайтесь. Да, это вам стул, если что. Ну, если вы не знали, что это стул. Ладно, я пошел. И не сломайте эту тачку, как прошлую тачку. Окей? Ты чё? Ты катайся на ней, а не пинай. Вот так-то лучше. Ладно, я пошел. Так, тут вы пока не скучайте. Сейчас я просто убью. Ладно. Вы машину будете использовать или нет? На, держи, я для вас старался. Давайте я ее туда положу, что ли. Вот вам. Это ваше любимое местечко же, да? Нет? Наверное. Тогда зачем я ее покупал? Чтобы вы катались? Нет, конечно. Да чтобы вы на ней ездили. Да. Ладно. Если вы хотите так, я сам поеду. Подсторонись. Осторожней. Так, надо вот это вот убрать. Не.
тебя. Ну и ладно. Давайте лучше вот эту машинку возьмем. Биби. А хотя нет, надо ее обозначить, чтобы она была для свиньи. Давайте. Вот. Ох, написал. Так, давайте еще тут смайлик. Еще раз. Все, вот так-то лучше. Ой, надо еще на крыше нарисовать. Ладно. Все нарисовал. Идеально. Все, пошли. И на это тоже. А, ну и в принципе эта машина желтая, ну ладно. Давайте тут эту тогда. Все, пошлите. Что там свинюшки поделали? Капец, вы что тут наделали? Вы тут что? Ну что-то сделали. Пошлите зомбака вырубим. А, нет, пошлите прогуляемся просто. Просто так. Просто по приколу. Прогуляться решил. Крипер. О, здорово. Здорово. Че, не ожидал? Не ожидал меня увидеть? Ёп! Стой. Не понял? Крипер, да ты... Ай. Да ты стенку целую сломал. Ты что сделал? Смотри, ты что сделал. Лучше бы я не подходил бы к стене. Пошлите отсюда. Пошлите, сходим к зомбаку. Сейчас мы ему подарим подарок. Очень крутой, который понравится любому. Так, самое главное его донести. Ты ёперный. Это тебе, зомбак. Это тебе. Ах ты.